Ну, давай посмотрим. Стучит, кричит, на порог вступает, двери открывает. Что было, что будет, чем золо кончится. Ну, такой расклад. Очень короткий, но очень такой масштабный. Стучит тебе дорога, удача. Кричит тебя переживание какое-то, там запутанное. Стучит, кричит. На порог вступает мужчина с деньгами. Ну, хороший это совсем. Стучит, кричит, на порог вступает. Дверь тебе открывает, деньги. Очень хороший расклад. Стучит, кричит, на порог вступает, дверь открывает. Что было у тебя? Работы много было, устала, все загруженное, да. Что было? Что будет? Ага, слезки какие-то будут по какому-то поводу, понимаешь? Что маловато того, чего у тебя есть. Вот. И, конечно, стучит, кричит, на порог вступает, дверь открывает. Что было? Что будет? Чем дело кончится? Дело кончится видоизменением всей твоей жизни. Вот. И, то есть, ты увидишь измену, может быть, предательство, ну, которое не хотела видеть. Вот. И успокоишься.